Что еще нужно? Обращайся. Подвести. Ну, куда едем? Залезай обратно и отчаливаем. Ну что, поехали уже? Не завидую тем тварям, что живут в таком темном и холодном месте. Тут беда прямо в воздухе висит. Мы с тобой чем-то похожи, если ты так хочешь.
пошли. Это твоя последняя ошибка. Что умеешь? Тебе меня не побить. Проклятие. Я тебя выпотрошу, как Хоркера. Купаюсь в твоей крови. Думаю, мне просто слышится.
Если ты за покупками, у меня есть множество заклинаний. Входи и не стесняйся. Если ты собираешься обвинять меня в том, что я приношу в жертву младенцев или ем сердца мертвецов, то не трать зря время. Ничего подобного у меня и в мыслях не было. Я просто хочу жить тихо и спокойно. Жители Морфола скорее готовы сочинять жуткие сказки про мою жизнь, чем спросить у меня правду. Если им нравится бояться меня в своем невежестве, это их выбор. Но истина от этого не изменится. Чары и заклинания для тех, у кого есть к ним талант. Неуважение к закону, неуважение ко мне. Да у тебя кожа белая, как снег. Ты никогда не думала, что стану хозяйкой постоялого двора. Говорят, Флеон из Морфола изучал вампиров, драугров и другую нежить.
Все в порядке? Мои таланты необходимы здесь. Морфол – неспокойное место. И мой долг Мне многое ведомо. Я изучал вещи, недоступные большинству смертных. Странствовал по планам Обливиона, видел вещи невиданные. Я говорил с Даэдро и Двемерами. Я знаю достаточно, чтобы узнать вампира там, где другие увидят только человека. Для ритуала нужен наполненный черный камень душ. Тебе придется кого-то убить. Когда у тебя будет наполненный камень, приходи ко мне, я проведу ритуал. Я верну жизнь в твое мертвое тело, вампир. Пожалуйста, не выходи из дома по ночам. Снаружи небезопасно. Хорошо. Приходи на рассвете к колдовскому кругу на болотах. Мы изгоним ту тварь, которая стала тобой. До встречи!
Хорошо, вот и ты. Как пожелаешь. Я призываю царство Обливиона. Взываю к тем, кто нам не предки. Внемите моей мольбе. Как в смерти заложена новая жизнь, так в Обливионе начинается то, что закончилось. Я призываю вашу силу. Примите наше подношение, эту душу. Как с восходом солнца уходит ночь, вынь эту душу из мрака и вдохни жизнь в это существо. Ритуал закончен.